фильм «20 дней в Мариуполе» украинского режиссера и фотографа Мстислава Чернова вошел в шорт-лист «Оскаров» в двух категориях – «Лучший документальный фильм» и «Лучший фильм на иностранном языке». Картину создали из видео первых дней российского вторжения в Украину. Номинанты на премию будут объявлены 23 февраля будущего года. С вами Нехта. Все самое важное и интересное на этот час. ВКС РФ потеряли целых 3 истребителя на юге Украины. В принципе, это нельзя сказать, что мы там как-то очень сильно сделали более слабой их авиацию, но это такой прецедент, и теперь они будут задумываться. Германия не будет депортировать украинцев, которых призвали на службу в ВСУ, а Міноборони тим временем будет решать, как привлечь беженцев в войска. Інструментів, які дозволять консультуватись з урядами інших країн і які дозволять дати можливість нашим хлопцям, які знаходяться за кордоном, прийняти для себе відповідне рішення. 23 декабря – День национального траура в Чехии. Власти объявили его в память о жертвах стрельбы на факультете искусств Карлова университета. В то же время я хотел бы сказать, что призываю всех не использовать этот трагический инцидент в своих целях. Его не следует использовать в политических целях. Не следует нападать на полицию, не следует распространять дезинформацию. Доброе утро, дорогие подписчики! Не проходите мимо. Если вы нас смотрите сейчас, поставьте лайк этому видео. Ваша активность говорит YouTube о том, что мы вам интересны. И это очень поможет продвижению наших видео. Ну а мы врываемся в новости. ВКС РФ потеряли сразу 3 бомбардировщика, которые ранее безнаказанно сбрасывали планирующие авиабомбы из тыла. Подобных потерь у России не было с весны. О потере российских Су-34 в районе Крынок на южном направлении сообщил командующий воздушными силами ВСУ Николай Лещук. Потерю самолетов подтвердил пророссийский канал Fighter Bomber. Он сообщает, что и живых, и мертвых пилотов подобрала поисково-спасательная группа. Глава СНБО Украины Алексей Данилов в комментарии украинским журналистам сообщил, что за этими Су охотились очень долго, и это была спланированная операция. Эти российские самолеты, они старались не залетать в зону поражения наших средств противовоздушной обороны, поэтому использовались кабы, то есть чтобы можно было бросать эти бомбы с такого расстояния, которое долетает, к сожалению, до наших позиций, но самолеты находятся вне зоны поражения средств противовоздушной обороны. Но тут одно из двух. Или улучшилась и немного изменилась наша система противовоздушной обороны наземная, или все-таки мы каким-то образом смогли приспособиться для воздушных атак с наших самолетов по российским бомбардировщикам. Будет официальная информация, тогда можно будет уже четко понять, что именно там произошло и как нам это удалось сделать. Да, это, видимо, была эскадрилья, которая выполняла какое-то боевое задание, и это серьезно, то есть это тут даже дело не в количестве. У россиян еще достаточно самолетов, которые они могут использовать. В принципе, это нельзя сказать, что мы там как-то очень сильно сделали более слабой их авиацию, но это такой прецедент, и теперь они будут задумываться. Минобороны РФ тем временем свои потери не комментирует, но сообщает о 10 сбитых беспилотниках над Калужской, Брянской и Московской областями. Аэропорт Калуги вводил план «Ковер» из-за дронов в небе, вылеты задерживались, а находившиеся в полете самолеты перенаправлялись на запасные аэродромы. Позже губернатор Шапша сообщил, что в Дзержинском районе ПВО сбило беспилотники, и позже рассказал о еще 2 сбитых дронах. Еще 5 дронов сбили над Брянской областью и 1 в Подольске, Московской области. На территории Дзержинского района средствами ПВО уничтожен БПЛА. По предварительной информации работающих на месте оперативных групп, пострадавших и разрушений инфраструктуры нет. Еще 2 БПЛА средствами ПВО уничтожены на территории Дзержинского района. Япония поставит США ракеты для Патриот, пишет Wall Street Journal. Токио собирается передать десятки ракет-перехватчиков, баллистических ракет и других воздушных угроз из собственных запасов, начиная с первого квартала 2024 года. Впервые за последние 9 лет страна пересмотрела свои правила по экспорту вооружений. Издание утверждает, что это решение даст США больше возможностей для продолжения поставок Украине оружия.
Это решение является знаковым для Японии, которая на протяжении десятилетий сама ввела запрет на экспорт оружия как наследие своего желания оставаться в стороне от глобальных конфликтов после Второй мировой войны. Война в Украине и обеспокоенность Токио по поводу Китая и Северной Кореи заставили Японию переосмыслить свой вклад в международную безопасность. Правительство заявило, что ослабит контроль над экспортом оборонной продукции, чтобы разрешить отправку оружия, произведенного в Японии по лицензии, в страну, выдающую лицензию. Германия не будет депортировать украинцев, которых призвали на службу в вооруженные силы Украины. Об этом заявил министр юстиции Марко Бушман. Власти пытаются добиться того, чтобы как можно больше беженцев вышли на работу и не жили на пособие, подчеркнул министр. С начала российского вторжения в Украину Германия приняла беженцев более полумиллиона. Ранее министр обороны Украины Рустем Умеров заявил, что украинцы в возрасте от 25 до 60 лет, проживающие в Германии и в других странах, должны будут явиться в призывные пункты ВСУ. Советник руководителя Офиса президента Михаил Подоляк поддерживает идею мобилизации мужчин, выехавших за границу, но отмечает, что для этого нужно еще консультироваться с правительствами других стран. Маємо права всіх урівняти, вони мають бути рівними. І для цього, щоб досягти цієї мети, я думаю, що це буде сьогодні, не сьогодні, а маю на увазі в сьогоднішньому часі, буде обговорюватись на рівні, знову ж таки, Генерального штабу, Міністерства оборони, відповідних інших міністерств, там, закордонних справ і так далі. Це мають бути консультації з урядами інших країн, де знаходяться наші чоловіки, з точки зору того, чи може він там далі отримувати, скажімо, тимчасову посвідку на проживання, чи може він там мати певні преференції, чи може він там отримувати допомогу. Я думаю, що ці всі переговорні процеси, поки що я не готовий говорити, як будуть відбуватися ці переговори, але між тим міністр певно бачить оцю інструментарій, набір інструментів, які дозволять консультуватись з урядами інших країн і які дозволять дати можливість нашим хлопцям, які знаходяться за кордоном, приняти для себя відповідне рішення. Россия создала подставную авиакомпанию, чтобы переводить нелегалов в Европу через Минск, пишет Bild. Издание сообщило, что авиакомпания под названием Southwind Airlines расположена в Анталии и была создана после начала войны в Украине. Однако 3 самолета и большая часть сотрудников компании из московской Nordwind Airlines. Она принадлежит россиянам с турецкими корнями. Недавно власти Беларуси заявили, что откроют прямые рейсы из Стамбула в Минск с меньшим на 2 часа временем полета, чем у компании Белавиа, которая не может отправлять рейсы в ЕС из-за санкций. По информации Bild, власти Польши считают новое направление полетов Southwind шагом к организации нового спланированного наплыва беженцев через Россию и Беларусь. Независимые белорусские журналисты также пишут, что Southwind создана для обхода санкций против РФ. В Варшаве уверены, что Москва и Минск активизируют гибридную операцию для усугубления миграционного и, как следствие, политического кризиса в западных странах, особенно в Германии. 23 декабря – День национального траура в Чехии. Власти объявили его в память о жертвах стрельбы на факультете искусств Карлова университета. Государственные флаги по всей стране приспущены. Премьер Петр Фиала призвал граждан почтить минутой молчания память погибших. Стрельба на факультете искусств – самый трагический случай в истории Чехии. По данным полиции, погибло 15 человек, 25 получили ранения. Стрелок, который, по всей видимости, покончил с собой, также мертв. В то же время я хотел бы сказать, что призываю всех не использовать этот трагический инцидент в своих целях. Его не следует использовать в политических целях. Не следует нападать на полицию, не следует распространять дезинформацию. И этот призыв относится ко всем. К политикам, к СМИ, к гражданам, ко всем, у кого есть доступ к социальным сетям. Потому что в этой ситуации нам нужны прежде всего сдержанность и сплоченность. Не одним дома, единым. Фильм «Три орешка для Золушки» покажут по немецкому ТВ в рождественские праздники 16 раз. Некоторые телеканалы – дважды. Киносказку сняли в 1973 году ГДР и Чехословакия. Фильм из стран соцлагеря был очень популярен в СССР. Оказывается, это одна из любимейших новогодних кинокартин во многих странах Европы, в их числе и Германия. Там крайне популярна и музыка к фильму, пишет Bild.
диджей Феликс Харрер создал ремикс в стиле техно. Трек «Три орешка» набрал миллионы прослушиваний на музыкальных стриминговых сервисах и занял первое место на iTunes в Германии. «1000 серебряных колец» в обмен на военный пикап. Самый известный боевой кот Шайба и его владелец, боец ВСУ Александр Ляшук, собирают на охотника за шахедами. Автомобиль, с помощью которого будут сбивать дроны на южном направлении. За донат от 400 гривен или 10 евро каждый гарантированно получит серебряное кольцо на выбор. Цель сбора 400 тысяч гривен. За несколько дней вы надонатили уже больше половины, осталось еще чуть поднажать. С вашей помощью мы собрали для Александра и его подразделения уже 6 авто. Всем привет, любимые подписчики Нехты. Я думаю, многие из вас уже знают нас с Шайбиком. Мы вместе с вами смогли приобрести уже 6 автомобилей для вооруженных сил Украины. Как вы знаете, Россия каждый день терроризирует шахедами мирные города Украины. Каждый день страдают или гибнут ни в чем не повинные дети и мирные граждане. Поэтому мы вместе с Нехтой запускаем беспрецедентную историю «Властелин колец». Мы меняем 1000 серебряных колец от нашего ювелира на пикап. Все те, кто сделал донат от 400 гривен или 10 евро, гарантированно получают свое кольцо. Для этого вам нужно написать нашему ювелиру на его страничку в Instagram и прислать квитанцию о донате. Также мы делаем розыгрыш колец и других ювелирных украшений для тех, кто сделал донат на любую другую сумму меньше. Для этого вам нужно просто перейти на страницу Instagram нашего ювелира и под постом о сборе оставить свой плюс. На этом ставлю точку. Благодарю, что были с нами. Если вы хотите получать информацию более оперативно, приглашаю присоединиться к нашей многомиллионной аудитории в Телеграме, ну или Иксе. Также поблагодарить нас за работу можете с помощью кнопки «Спасибо» под этим видео или по ссылке в описании. До новых встреч, хороших вам новостей. Слава Украине! Живи Беларусь!